Извини, а может мы что-то удалим? Знаете, мне очень нравится тот факт, когда ты смотришь на время и дату посылки. Вроде, придет такого-то числа. Она пришла. Вчера смотрю, сберегается до 24-го. Думаю, сегодня 24-е. Офигеть. Поэтому бегу месяц ее ждать и потом просто не забрать в какой-то рандомный момент чисто из-за того, что не смогла приехать. Это очень обидно. Я надеюсь, до 24-го включно. Иначе сейчас дорвусь до какой-то ячейки чужой. И она мне скажет, твоя посылочка уже тю-тю обратно. Я вечно так пугаюсь этого звука, Ого. Спасибо. Она так клацает, еще ж непонятно куда и где, и что надо будет делать. Амеба. Пей. Куда ты? Не снимай меня, я в этом не участвую, я мать, я ничего не знаю. Это березовый сок. Вино, березовый сок у нас с Березенський район, Коблеве, село Коблеве, по акции. Распаковочка. Во, а здесь колготки должны быть и наколенники. Ой. Как раз на Новый год оденешь. Да, чтобы было мягко падать. Но вообще падать мы не собираемся. Пакет в пакете. Еще разочек повторим. Вот это колготки, что-то мягенькое. Нагулька. Цвет телесный. Цвета тела. Ну да. Під платьечко. Під дресс. Все. Самое интересное, что волейбол-то закончился. Ничего, начался. А наколенники пришли только сейчас. Ай. Мало места. Чуть-чуть намусорим. Не, мы уберем. Все будет чисто. Зубами давай. Передай привет подписчикам. Є! А пахне як? Вкусно? Пахнет Китаем. Слушай, это какие-то наколенники ты взяла как для больных колен, а не как на волейбол. Он один. В смысле?
Серьезно? Бабушке подаришь на Новый год. А почему он один? Я чё? Я месяц ждала. Вы что, серьезно угораете с меня поштучно? Там 2 наколенника было нарисовано. Может, оно как-то Да распало? это, я тебе говорю, для больных коленей. Нет, ну это... Почему он один? Знаешь что-то, волейбол закончился, не плачь, не плачь. А то я сейчас буду плакать, что это такое? Не, ну ничего, ну вообще-то, ну ладно. Еще месяц будем ждать второй. Да я тебе говорю, это не те наколенники. Это то. Нет. Да. Да это для Ну, у нас больных. все... Да каких больных, мама? Оно для волейбола, там был волейбол нарисован. Для больных знаешь, сколько стоит? Полпочки. Ну пусть на одно приземляться. Да ну... Главное вовремя переодеть. Ой, блин, ну пипец какой-то. Ну это вообще, что это? Это недочет. Кто-то не дочитал. Там было 2 нарисовано. Не, может, это ошибка какая-то. Может, просто не доложили. Дайте мне 2 наколенника. А сколько стоит? 200 гривен. А дешевле можно? Да, конечно. Вот это потеря. Даже не упаковали, просто положили, как собаки, в пакетик. И все, и вот отправили. Хорошо, хоть колготки смягчают ситуацию. Там хоть не один колготок. Не факт. The next day, morning ritual. Это, здравствуйте, спецназ по поиску елочки. Но не целый, честно. Только веточку возьмем. Одну. Или 2. Бог троицу любит 3. Вот. Это репортаж. Мы идем до той елочки. Стырим у нее 3 веточки. Главное, пакетик. Мы добыли веточку на украшение дома. Ну и еще одну небольшую. Run fast for your mother, run fast for your father, run for your children, for your sisters and brothers. Levi, Она хотела быть елкой. Вы видите? Свечусь. happiness А если так? like a train on a track. Это твой свитер из Дисней. Доказательство. Оригинал. Coming towards her, stuck still, no turning back. 10 из 10.